Говорят, что в каждом концерте приходит такой момент, когда надо спеть всем вместе. Хороший момент, правда? Вот он настал. Чем больше паузы, чем... Ну ладно. Как бы там ни было, видите? Несет нас опять по новому кругу. В чартерных рейсах стоит, направляется к югу. Мы источник тени, на солнце взлетелись города. Из нашей постели я держал твою руку, когда ты мне сказала, что это еще один фильм про разлуку. И я кричу: остановите пленку, это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку, а он смеется, объектив как прицел. Еще один разлуку. Последние титры. Ты уехал к морю, а я в холодные горы. Обнимись на прощание и стукнув сумки на фоне молчания. Нам дышали свободы, мы с тобой одной и такой же породы. Да, мы слишком похожи, значит ты нас дороги совершенно случайно прохожие. Остановите пленку, это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку, а он смеется, объектив как прицел. И я кричу: остановите пленку, это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку, а он смеется, объектив как прицел. Последние титры. Ты уехал, а я холодные горы, обнялись на прощание и стукнули сумки на фоне молчания. Нам дышали свободы, мы с тобой одной и той
значит выберут нас народ. Совершенно случайный прохожий. О, я ищу остановить пленку. Это кино я уже смотрел. Режиссер заканчивает съемку, а он смеется в объектив, как прицел. Я кричу: остановите пленку. Это кино я уже смотрел. Режиссер заканчивает съемку, а он смеется в объектив, как прицел. Нормальная песня, оказывается. Спасибо огромное. Ну вот, очень хорошо распелись, да? Отлично, отлично. Вот это нам очень хорошо пригодится в следующей песне. Так, следующая песня — это музыкальный дуэт, понимаете? Спасибо большое.